Дорогие друзья, приветствую вас на моем канале. С вами Тарас Березовец. И сегодня очень много новостей, как военных, так и международных. Мы поговорим в частности с вами о том, как российский шахет взорвался на территории Беларуси и как э, власти картофельного дуча безуспешно пытались скрыть эту информацию. Это является еще одним убедительным доказательством того, что на самом деле Беларусь. Никакое не нейтральное государство, но по-прежнему принимает участие в российской войне против Украины. И за это, батьки как он любит себя называть, картофельному душе может очень больно прилететь. Тем временем российские пропагандисты и... Дмитрий Алкоголевич Медведев возбудились по поводу видео украинской бригады специального назначения Нацгвардии Украины АЗОВ, на которой запечатлена зачистка российских позиций. Российская пропаганда обвиняет АЗОВ в якобы убийстве российских военнопленных. Спойлер, на самом деле никаких военнопленных там, конечно же, не было. Чехия согласилась построить на территории Украины завод по производству боеприпасов чеш, чешского производителя оружия Seller Bellot и также э, штурмовых винтовок чешской компании Colt CZ Group. Украина уничтожила более 100 самых современных российских танков Т-90 «Прорыв», которые Путин называл «неуязвимыми». Как видим, не такие они уже и не уязвимые. Скандал, который подняло Министерство иностранных дел Индии, вызвало посла Украины и заслуг президента Зеленского о моде, который отправился с визитом в Россию. И, наконец, подрыв киевской ГЭС-фейк, который запустила пресс алкаши российского МИДа Мария Захарова, этом там ЗСУ, которая якобы собирается подорвать дамбу Киевского моря. Сегодня получил продолжение источники издания НВ, в Генштабе вооруженных сил Украины, сообщили о том, что российские оккупанты собираются осуществить ракетную атаку против дамбы Киевского водохранилища. Друзья, обо всем этом поговорим. Далее. Итак, Чехия договорилась с крупнейшим украинским государственным концерном Угр Оборон Сервис построить на территории Украины завод по производству боеприпасов чешского производителя оружия Селлер Н Соответствующий документ был подписан премьер-министром Украины Денисом Шмыгелем во время его визита в Прагу. Также в Украине построят завод по производству чешских штурмовых винтовок. CORCZ группа, где она будет построена. Стороны, естественно, по понятным причинам секретности отказались назвать, ссылаясь на соображение безопасности. Тем временем Россия успела потерять в Украине не менее 100 самых современных танков Т-90 прорыв, а общее количество уничтоженной российской бронетехники в 4 раза танков, конкретно в 4 раза превышает количество уничтоженных танков ЗСУ по данным независимых экспертов. Россия по их данным, это информация, которую ссылается проект Орикс, работающий с открытыми источниками информации. Россия потеряла 3235 танков, а Украина 865. Еще раз подчеркну, эта информация официально не подтверждается ни Генштаба вооруженных сил Украины, ни, естественно, РФ. Тем временем самый передовой российский танк Т-90, который Путин нахваливал как только мог, называл его лучшим танком в мире. Он заявлял о том, что этот танк невозможно уничтожить, неуязвимый. Российская пропаганда любит изображать его якобы суперуспешность. Тем временем всего было уничтожено на поле не менее 100 подобных танков. Точно известно о том, что 53 Т-90 прорыв было уничтожено безвозвратно. 14 танков были повреждены, 28 были брошены российскими военнослужащими. И не менее 5 достались подразделениями украинских вооруженных сил. Это говорит о том, что самый передовой танк, который производился официально, принят на вооружение всего лишь 4 года назад, на самом деле является не более чем плодом вооружения российской пропаганды. Хотя, безусловно, он превосходит по ТТХ все прочие образцы советской техники, которые Россия вынуждена использовать все чаще из-за высоких потерь бронетехники. Для сравнения, которое приводит Орекс, Опять же, данные неофициальные этого проекта. Украина потеряла не более 51 танка западного образца. Не утверждают, что больше всего было потеряно Леопард 2А4, не менее 21, который производился 30 лет тому назад. То есть, он 30 лет старше российского Т-90 и был потерян всего лишь один британский танк Challenger 2. Наконец, скандал, который поднял Министерство иностранных дел Индии, там очень не понравились слова украинского президента, который раскритиковал визит индийского премьера Моди во время зверского военного преступления обстрела детской больницы Ахмадед в центре украинской столицы. Посла Украины в Индии Александра Полищука вызвали в индийский МИД из-за критики в адрес Нарендры Моди. И эту информацию сообщает издание Economic Times. Президент Зеленский назвал визит Моди в Россию огромным разочарованием и сокрушительным ударом по мирным усилиям. Также он заявил о том, что прискорбно видеть, как глава крупнейшей в мире демократии, а Индия это действительно крупнейшая по населению демократия, слушай, миллиарда населения, обнимает самого известного преступника мира. В Москве моде действительно почувствовал себя не в своей тарелке, из-за чего он даже свернул визит в Россию, о чем также писали западные журналисты. Тем временем картофельному дуче в Беларуси, очевидно, не сидится спокойно. Последние годы он не допускал обстрелов с территории Беларуси, украинских городов. Последний обстрел был зафиксирован еще в октябре 2020 года, то есть практически почти два года тому назад. Тем временем российский шахет ночью на 16 июля залетел в воздушное пространство Беларуси, где взорвался в Октябрьском районе Гомельской области. Об этом сообщает авторитетная мониторинговая группа «Белорусский ГАЮН». Они утверждают, что беспилотники подобного типа неоднократно залетали на территории Беларуси с боекомплектом на борту, которая использовались именно для атак Украины. Это разрушает легенду картофельного дуча о том, что Беларусь не предоставляет своей территории для ударов ракетными или другими видами вооружений по украинской территории и может сулить для него огромные проблемы, поскольку вся экономика Беларуси сконцентрирована на юге, в 100-километровой полосе, граничащей с Украиной. И, естественно, в случае по повторению подобных инцидентов Беларусь рискует остаться полностью без экономики. Белорусский гаюн писал о первом шахеде на территории Беларуси еще 12 июля, то есть это было еще 4 дня тому назад, якобы белорусская армия даже поднимала в воздух вертолет Ми-24, а также истребитель. Причем еще до того, как российский дрон залетел на территории Беларуси. Официально, естественно, информацию не российское, не белорусское министерство. Обороны не комментируют, не подтверждают, однако информация белорусского Гаюна практически не подвергается сомнению. и Мы будем смотреть, как эта ситуация будет развиваться дальше. В любом случае, Лукашенко очень крупно сел в лужу, он это понимает, ему сейчас надо срочно отмываться, что-то придумывать, истерично сейчас сражать какие-то версии для того, чтобы избежать любых любых инцидентов которых он точно для себя не ищет тем временем что лукашенко только для того чтобы избежать участия в совместных операциях или учениях с российскими вооруженными силами начал тренировать свои ссс силы специальных операций со всеми то есть он уже как проститутка уже начал уже гулять со всеми сначала китайско-белорусские учения были теперь уже белорусско-казахстанские то есть он отправляет их куда угодно только лишь бы они чем были заняты и у него должен быть аргумент, почему они не могут принимать участие в любых операциях против вооруженных сил Украины. Ну и, наконец, скандал, фейк, который породила пресс-алкаши российского МИДа Мария Захарова. Четыре дня тому назад, 12 июля, она заявила о том, что якобы власти Украины планируют разрушить дамбы Киевской ГЭС и Каневского водохранилища для того, чтобы, естественно, обвинить в этом Москву. Она выступила с подобным заявлением, цитируя якобы исследование Киевского политического института имени инженера Игоря Сикорского, которое якобы рассматривало сценарий затопления в результате разрушения дамп водохранилища Каскада. Днепра. На это уже было сообщено о том, что это исследование было опубликовано еще 9 июля, год назад, 23 года, через три дня после разрушения Каховской ГЭС, которое уже подтверждено, все это уже знают, это является фактом, была разрушена российскими оккупантами. И, наконец, сегодня эта история получила продолжение. Журналисты украинского авторитетного издания НВ ссылаются на источник руководства вооруженных сил Украины, о том, что россияне, россияне нацелены осуществить атаку, ракетную атаку по даме Киевского водохранилища. Или, как его называют, еще Киевского моря. Есть информация, что они будут пытаться ударить по Киевской дамбе, сообщил источник в генштабе ЗСУ на условиях анонимности. Председатель генштаба также заявил, что мы видели это сообщение в российской пропаганде когда они анонсируют, они обвиняют Украину, конечно, они это, этим прикрывают свои действия. Специалисты уже заявили о том, что разрушить с помощью ракетной атаки дамбу киевского водохранилища вряд ли удастся, однако повредить механизмы подъемные, которые позволяют регулировать уровень воды в киевском водохранилище, да, вполне возможно, в случае, если это произойдет, тем более, что уже подобная атака была осуществлена против... Днепровский ГЭС в городе Запорожье, где э, несколько ракет попали в это очень сложное инженерное сооружение, поэтому это, к этой информации стоит донестись с максимальным уровнем э, внимания из-за серьезности озвученной угрозы. И наконец Дмитрий Медведев потребовал казнить, казнить и казнить. Так он отреагировал на видео, которое было распространено сначала в телеграм-канале, а потом в Ютубе бригады специального назначения Нацгвардии Украины Азов, где на видео боец Азова пробирается по окопу и убивает, предположительно убивает российского военного. Но это является всего лишь предположением. На это, кроме Медведева, также отреагировал генерал-майор, командир спецназа Ахмат. Апты Алаугинов, вот, который призвал э, расследовать нарушение Женевской конвенции. Ну, как говорится, чья бы корова мычала, а чья бы молчала. Но, тем не менее, российская пропаганда сейчас активно раздувает всю эту истерию вокруг этого самого видео, при том, что есть огромное количество подтвержденных фактов расстрела убийства безоружных украинских военных, которые расследуются как украинскими следственными органами, так и следственными органами третьих стран. Больше всего этим занимается Франция и Германия. Вот такие у нас новости, друзья, на сегодняшний день я бы сказал, очень громкие, очень важные и очень тревожные.